просто держи удар. Чемодан, чехарда, клондайк, забирай свое ничего и ступай себе не туда, где все ждут не звезды узды, где не первых сплоти ряды, бьют из пушки по воробьям и с оттяжкой от недудых, где всех недудышних сил, сколь Всевышнего не проси, на пожар золотой каймы хлещет кровью из горла синь. Тут не сетуй, мой друг, не смей ждать ответа от Соломей. Помни, слаще, чем карамель, ледяная, как жало, месть. А когда поймешь, что все зря, третий раз из мертвых воспряв, друг увидишь, как за тобой ниоткуда встает заря. Друг увидишь, как за тобой ниоткуда встает заря. Это просто держи. Детка, запомни четко. По правилам не игры нас разобьют на пары и вышвырнут из квартиры. Так что танцуй как хочешь, но только не плачь в честь чужих мундиров. Два конвоира в дверях и по три дезертира внутри. Детка, мы все в порядке. Нам незачем этот мир с хищной его повадкой, с запекшейся мертвой хваткой, с нежной улыбкой стальной, с этой волчьей тоской в привате выблеванной без остатка, чьей плоти его не корми. В общем, ищи, что хочешь. Иди туда, где не кончен бал, ведь что еще не финал, а пробел. Родовые схватки, новые клетки ложатся легко в наши разовые кроватки. Роза молочных ветров распускается на губах. Письма ясноглазому Тевье с молочной розой в руках. В наш отравленный чай на троих приседых петухах. В наше время сорвавшие крыши, чтоб карты смешав выйти из берегов и вернуться домой не спеша. В смех, что рвется где тонко, где танго сошедших с ума. В смех, смех летящий по танке улыбками грет или март, в грязь вбивая не в масть, то ли рост, то ли насть, то ли грет. Дальше страшно смотреть. Вперед на мутилю из вечных мерзлот в мертвый штиль нас нам дышать запретили вчера, чтобы души спасти. Нас растили из пепла, готовили к биткой судьбе, если память ослепла в борьбе, как поверить тебе? Яснолицому Янушу, ангелу птичьих расправ, через нузданный щебет синиц созывает с утра и несет воробьиные крохи под солнечный флаг. Распрями наши строки дотла. Мы уже не зала. Понадежнее усвайся, тут скрывайся, не скрывайся, выдаст скрежет злой державы, сколько матик не рожала, все не жалко для державы. Эй, подай, товарищ Жан, чтоб по звездам, как по рельсам,
ни одна не убежала, ни одна не убежала. Это правда, все сказки на ханку, это масло горячая капелька, да свечу на пустом полустаночке, то ли мордом.